Пустыня Руб-эль-Хали. Самое засушливое место на Аравийском полуострове, где дождь может не идти десятилетиями. Именно здесь, среди бесплодных песков и соляных равнин, в феврале 2024 года произошло открытие, потрясшее весь мир. Саудовский спутник наблюдения проводил рутинную съемку района на границе Саудовской Аравии и Омана, когда алгоритм искусственного интеллекта выявил странную аномалию. После сильной песчаной бури, бушевавшей в регионе трое суток назад, из-под многометрового слоя песка показался металлический объект. Оператор Надир Салем поначалу подумал, что это обломки разбившегося самолета. Подобные находки — не редкость в этих пустынях. Но при увеличении изображения аналитики разведслужбы замерли. На фотографии отчетливо виднелся перископ подводной лодки. «Это невозможно», — прошептал начальник отдела анализа Эдвард Макдауэлл, в прошлом офицер Королевского флота. Ближайшее — море в 400 километрах отсюда. Он немедленно связался с архивами военно-морских сил Великобритании и через час получил ответ, от которого у него похолодело в жилах. По предварительным данным, конструкция перископа соответствовала подлодкам класса «Валиант», служившим в 1960-х годах. Через 72 часа на место прибыла международная экспедиция под руководством профессора Идриса Насири, ведущего специалиста по военно-морской археологии, чей отец служил на подводной лодке и погиб при невыясненных обстоятельствах в 1969 году. В состав команды вошли Аарон Келлер, бывший инженер-ядерщик британского флота, участвовавший в ликвидации последствий аварии на HMS Warspite, Лейла Хаддад, оманская зоолог, специализирующаяся на повадках животных пустыни Кенджиро, Сугавара, японский эксперт по радиационной безопасности, работавший на объекте Фукусима, и команда из 12 специалистов различных направлений. С самого начала экспедиция столкнулась с необъяснимыми явлениями. В радиусе 5 километров от объекта все электронные устройства начинали сбоить. Компасы вращались, словно находились в центре магнитного поля. GPS выдавал координаты, соответствующие Индийскому океану, а дозиметры фиксировали странные скачки радиации. Местный проводник, пожилой бедуин по имени Абдул-Карим, отказался приближаться к объекту. Это проклятое место. Мой дед рассказывал о ночи, когда с неба упал железный зверь. Однако самое странное заключалось в поведении местных дромадеров, одногорбых верблюдов. Обычно избегающие людей десятки верблюдов собрались вокруг места раскопок, образовав почти идеальный круг на расстоянии 100 метров от субмарины. Они не проявляли страха, наоборот, наблюдали за каждым движением людей, синхронно поворачивая головы, словно были связаны единым сознанием. За 20 лет работы в регионе я никогда не видела ничего подобного, записала в своем журнале Лейла Хаддад. Верблюды будто охраняют это место. Или чего-то ждут. И самое странное, среди них нет молодняка, только взрослые животные. После недели изнурительных раскопок при температуре 47 градусов команда очистила верхнюю часть корпуса. Металл был покрыт спиралевидной коррозией, словно подверженной воздействию неизвестной энергии. На борту была видна маркировка HMS Vigilant. У профессора Насири перехватило дыхание. Эта атомная подводная лодка числилась пропавшей без вести с 14 марта 1968 года. Официально она затонула в Северной Атлантике во время секретной миссии по перехвату советской субмарины. Ни обломков, ни тел 109 членов экипажа так и не было найдено. Проникновение в лодку через торпедный люк стало путешествием сквозь время. Температура в первом отсеке держалась около 16 градусов.
невероятно прохладно для металлического корпуса, пролежавшего десятилетия под палящим солнцем пустыни. Все было будто заморожено во времени. Карты Атлантики на навигационном столе, чашки с засохшим чаем, календарь на стене с датой 14 марта 1968 года. В капитанской каюте открытая книга «Одиссея Гомера» и вложенная фотография женщины с ребенком. Главные ответы нашлись в судовом журнале капитана Артура Беннета, обнаруженном в сейфе рубки вместе с документами с грифом «Совершенно секретно» «Операция «Пустынный глаз». Первые записи описывали секретную миссию — поиск советской капсулы с экспериментальным оборудованием, упавшей в международные воды. На борту присутствовал научный консультант, доктор Хайме Готье, физик-теоретик, участвовавший в проекте «Бристольский эксперимент». Все изменилось 13 марта. 13 марта, 22:30. Обнаружили объект на глубине 320 метров. Температура воды 19 градусов, аномально высокая. Вокруг объекта — свечение. Доктор Готье в восторге, утверждает, это и есть капсула с прототипом «Азимут-9». При подъеме задели корпус манипулятором. Вспышка голубого света. Все системы вышли из строя. В воздухе запахло озоном. Следующая запись. 14 марта, 6:50. Мы на поверхности, но вокруг пустыня. Насколько хватает глаз — песок. Температура 44 градуса. Глубиномер показывает минус 790 метров. GPS, когда работает, указывает на юг Аравии. Экипаж в шоке. Один из матросов утверждает, что видел в иллюминаторе медузу. Галлюцинации? В прикрепленном отчете доктора Готье. Азимут-9 — это не навигационный прибор. Это генератор пространственно-временных аномалий. При активации он создал туннель, выбросивший нас в неизвестное место. Последующие записи — хроника борьбы за выживание. Атомный реактор ПВР-1 перегревался. Без морской воды охлаждение не работало. Инженеры пытались использовать запасы пресной воды. Через 3 дня вода закончилась. Корабль был обречен. 17 марта. День 3. Температура активной зоны критическая. Отправлены разведгруппы. 18 марта. День 4. Утром нас окружило стадо верблюдов. Поведение странное, будто знают, что делают. Одна самка начала рыть песок в 200 метрах от лодки. Проверили. Грунт влажный. 20 марта. Верблюды продолжают помогать. Повели группу к пещере с подземным ручьем. Вода пригодна для охлаждения. Прокладываем трубопровод из вентиляционных секций. Моряки из подручных материалов создали систему охлаждения, использовав естественный перепад высот. 25 марта. Верблюды приносят глину. Идеально для герметизации. Как они это понимают? 5 апреля. Потери от жары. Верблюды показали нам новые пещеры, прохладные, с вентиляцией. В одной — наскальные рисунки, люди, верблюды, спирали. Тот же узор, что на корпусе. 12 апреля. Охлаждение стабильно, но запасы топлива не бесконечны. Начинаем глушение реактора. 1 мая. Реактор остановлен. Процедура заняла 17 дней. Инженер Алиев получил дозу радиации. Верблюды принесли травы. Используем, симптомы отступают. В медицинском журнале экстракт трав снижает уровень радикалов. Антиоксиданты. Как верблюды это знали? 25 мая. Из 109 остались 35. Остальные погибли. Вчера погиб радист. Упал в расщелину. Верблюды пытались предупредить. Топот — опасность, рычание —
буря, покачивание головой, змеи. Последняя запись от 14 июня. Вода закончилась, верблюды ушли. Старая самка, мы называли ее матриарх, подошла ко мне, уткнулась в руку. Как прощание, как обещание. Мы не одни. Капитан Беннет. Современная экспедиция обнаружила советскую капсулу. Устройство «Азимут-9», сферическое, покрыто формулами. Документы сгорели. Записка доктора Готье. Это ключ к переходам между измерениями, но мы не готовы. На переборке реакторного отсека формулы теории струн. Как они это знали в 1968? Изумлялся Сугавара. Вахтенный механик писал: формулы приходят сами, словно кто-то диктует. При вскрытии реактора в 2024 году электронные приборы отключились. В небе появились концентрические круги света. Старая система охлаждения дала течь. Радиация подскочила. Верблюды появились снова. Стадо начало громко реветь, сбилось в круг. Через 20 минут началась буря. Верблюды вывели людей к той же пещерной системе. В главной пещере рисунки, изображающие реактор, таблицу Менделеева, формулы. Все сделано природными пигментами в стиле древней культуры Убар. Им 1000 лет, но содержание как из учебника по ядерной физике, говорила Лейла. Буря засыпала утечку, образовав саркофаг. Песок содержал бор, природный поглотитель нейтронов. Радиация упала. В последний день старая верблюдица, почти копия матриарха, подошла к люку. За ней молодой верблюд с отметиной в форме спирали. Старая коснулась корпуса и издала гортанный зов. Молодой подошел к профессору Насири и уткнулся в его ладонь. «Мы стали свидетелями чего-то большего, чем катастрофа. Это мост между мирами», — написал Насири. На переборке табличка: «Спасибо вам, хранители пустыни. Вы дали нам надежду. Инженер Фарид Алиев. 14 мая 1968. В свертке клок шерсти матриарха и записка. Она сказала: да, я верю, что она говорила, что однажды другие люди придут. Узнают нас поэтому. Берегите их». Генетики обнаружили в шерсти странные маркеры. Некоторые участки ДНК выглядели как код. «Это не могло возникнуть случайно», — говорила доктор Мина Саид. HMS Vigilant объявлена международным мемориалом. Реактор обезврежен. Вокруг создан природный резерват. На его территории установлен памятник. Бронзовая скульптура верблюдицы на носу подлодки. Надпись: «Они не вернулись домой, но не были одни». Каждый год 14 марта верблюды приходят к памятнику. Они стоят кругом в тишине 47 минут, столько дней продержался экипаж. Старая самка касается памятника. Издает зов, и стадо уходит. Местные называют этот день Яум аль-Хуфас — День хранителей. Старик Абдул-Карим, которому сейчас 91, говорит: «Мой дед знал. Он говорил, железный зверь упал с неба не просто так. Духи пустыни выбрали верблюдов, чтобы помочь пришельцам из другого мира. Теперь они хранители. Они помнят и учат нас помнить». Наука не может объяснить многое, но истина ясна. Мост между мирами существует. И иногда, чтобы его пройти, нужны не технологии, а верблюд и вера. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.